Как вы заметили, туалета-то там нет. И что делать, когда хочется в туалет? Все на самом деле очень просто. Надо вылезти в кокпит, перелезть за борт, взять вот такую веревочку. Вот такую Она веревочку. есть. Да-да-да. Снимаешь штаны и вот так садишься. И у тебя все происходит с автоподмылом. Шикарное место. Сейчас я чуть не автопомылся. Но Лерой, ты боишься, есть гальюнное ведро. Но автоподмыв, поверьте мне, намного гигиеничнее. И круче, да-да-да. Вот такие, друзья, у нас условия. Всем пока.